Друзья, всех приветствуем! Сегодня мы будем готовить помидоры в собственном соку, закрывать на зиму. Для этого я взяла 2 килограмма помидор, из которых я буду делать сок, и помидорки, которые мы будем непосредственно укладывать в баночки. Тут произвольно, сколько влезет, там, сколько поместится. Для начала я залью кипятком помидорки, которые пойдут на томатный сок, чтобы потом с них снять кожицу. И пусть теперь постоят они вот так минут 10 в кипятке. Снимаем шкурку с помидор. Снимается она легко. И отправляем в блендер. Перебиваем блендером. Добавляем сок в кастрюльку. И продолжаем дальше с помидор снимать шкурку. Помидорки перекрутили. Поставили на огонь кипятиться. И на эту массу мы добавляем 2 столовые ложки соли с горкой. И 4 столовые ложки сахара без горки. Все перемешиваем. И будем кипятить на медленном огне 20 минут. И пока томат у нас кипятится, мы будем раскладывать в баночки помидорки. Я их буду прокалывать вот так вот и складывать в баночки. Готовить под заливку. Томат покипел, помидорки мы разложили в баночки. И теперь вот этим томатом мы будем заливать наши помидоры. Чтобы томат хорошо распределился по банке, вот так накрываем крышечкой и трясем баночку. Видите, он туда равномерно ушел. Заполнились пустоты. Баночки мы заполнили. И теперь ставим стерилизовать на 30 минут. Помидорки наши простерилизовались. Теперь мы их будем закрывать. Баночки мы закрыли, перевернули. Теперь убираем под шубку на сутки. Из всех наших продуктов у нас получилось 3 литровые банки и 3 800-граммовые банки. Это очень-очень вкусно. Зимой будем с удовольствием кушать, вспоминать теплое лето. Всем хороших заготовок, всем всего самого доброго и приятного.